Меня зовут Али, я из Черемошек, Я с самого обычного двора, с самой обычной хрущевки, с трех подъездов. Но что необычно в моем дворе, в мой двор знают все, потому что его строил Шурик из приключения Шурика. Я попал случайно, наверное, как и все, никто специально не идет в школу добрососедства, это было случайно, и душа меня туда привела. Это самое важное, что нужно уточнить. Я не председатель, и никто, я обычный жилец, и у меня никакого ни админ ресурса, ни, ничего нету, кроме желания что-то изменить, ничего не было. Поэтому я пошел туда, и для тех, кто, для тех, кто будет участвовать, неважно, ты председатель или там, активист, или тебя там, никто не знает, это абсолютно неважно, важно желание и добрые помыслы по окончанию обучения у нас была дипломная работа, нам нужно было организовать мероприятие у нас во дворе. У нас во дворе в нашем есть бойлерное, высокое здание, серое, мрачное, никому не нужно. И было какое-то желание его как-то украсить, что-то с ним сделать. И мы придумали сделать небольшой кинотеатр под открытым небом на черемышках. На протяжении всего участия в школе, на на всех курсах, у меня не было никакой идеи, что можно сделать, у меня было просто желание. Я не знал до последнего, что можно, что можно было сделать, было много проблем, но с чего начать, было непонятно. И буквально в самый последний момент родилась эта идея сделать кинотеатр под открытым небом. Мы съездили у нас в городе Южном, мы съездили туда, и там, оказывается, уже три года проводит классный парень кинопоказы. Там собирается много людей, и меня это очень вдохновило. И я подумал, почему у нас такое не может быть. И вот уже до сих пор, каждую субботу, уже вот на момент записи у нас уже будет э, седьмой кинопоказ. И приходят дети с разных дворов. И это очень круто. Сам проект дает большой толчок. Потому что у тебя есть желание, но ты не знаешь, с чего начать. Когда ты э, встречаешься с единомышленниками и с людьми с опытом, ты видишь какие-то другие примеры и очень легко уже здесь вот э, с чего-то начать и кто тебе поможет вот и самое главное в проекте это толчок всегда найдутся те кто <фот> против и кому будет не нравиться даже самые светлые идеи самые бескорыстные всегда найдутся какие-то злодеи, но не стоит отчаяться, это везде так, и я с этим смирился, он тоже был в небольшой этап, и мы его уже прошли, и даже в моем маленьком проекте, это кинотеатр во дворе, мы столкнулись с негативом и с непониманием. Ничего не бойтесь, у всех все получится, вы все равно столкнетесь с хейтерами, но в целом, если у вас светлые помыслы, у вас все будет классно. Saiu muito